Едва первые утренние новости начали появляться в эфире, Европа оказалась в состоянии шока. Ведущие телеканалов, еще сонные, но взбудораженные, повторяли одно и то же. Каллас объявила об отставке. Не через месяц, не после голосования, а немедленно. Эта новость ударила как гром среди ясного неба. До сегодняшнего утра никто даже не мог представить, что столь влиятельный политический лидер вдруг решит оставить свою должность. Все происходило так быстро, что казалось, будто само время в столицах Европы ускорилось. Люди по всей Европе включали телевизоры, обновляли ленты соцсетей, пересылали друг другу скриншоты новостных сообщений. Никто ничего не понимал, но все чувствовали, что происходит что-то странное и важное. Каллас появилась перед прессой в коротком, почти молниеносном выступлении. Она говорила сдержанно. Лицо оставалось спокойным, но в глазах виднелась усталость. Слишком глубокая для человека, просто уставшего от политики. Она сказала лишь несколько слов. Причины я назову позже. Сейчас я прошу лишь одного — сохранять спокойствие. Эти слова вызвали еще больше вопросов. Почему позже? Почему сейчас нельзя? Почему тон у нее такой, будто она предупреждает о чем-то намного серьезнее, чем собственная отставка? И куда она уезжает сразу после выступления? Коридоры европейских парламентов наполнились нервным гулом. Министры и депутаты собирались в малых группах, перешептывались, пытались узнать хотя бы намек на настоящие причины. Секретари в панике обзванивали коллег из других стран, чтобы выяснить, знал ли кто-то о готовящейся отставке. Но все отвечали одно и то же. Никто не ожидал этого. Даже ближайшие союзники Каллас выглядели растерянными. Один из политиков сказал журналистам, что вчера вечером общался с ней и ничего не предвещало такого шага. Это заявление только усилило ощущение, что скрывается что-то невероятно важное. Тем временем в интернете разгорался настоящий пожар. Появились десятки теорий, от бытовой усталости до угрозы, о которой она не может рассказать. Кто-то утверждал, что видел документы, кто-то ссылался на анонимных экспертов. Европа гудела дико как улей, в котором внезапно потревожили каждую пчелу. Одни требовали немедленных объяснений, другие советовали ждать, третьи обвиняли политиков в замалчивании правды. Казалось, что все общество оказалось в странном, подвешенном состоянии, между страхом, любопытством и раздражением. И пока люди спорили, Каллас просто исчезла, уехала, отключив телефон, не сообщив даже ближайшему окружению, куда направляется. Новость об этом только подлила масло в огонь. Журналисты гонялись за ее машиной, но она будто растворилась. В это же время в Брюсселе создавали экстренное заседание. Здание, которое обычно наполнено рутиной и размеренной дипломатией, теперь напоминало штаб во время кризиса. В коридорах слышалось эхо быстрых шагов. Сотрудники носились с папками. Телефоны беспрерывно звонили. Руководители нескольких стран связывались друг с другом, пытаясь понять, надо ли ожидать цепочки отставок или каких-то внешнеполитических потрясений. Некоторые аналитики уже предсказывали возможное падение доверия в Евросоюзе, поскольку уход Каллас происходит в момент, когда Европа и так переживает сложный период. На закрытом заседании атмосфера была настолько напряженной, что даже опытные дипломаты чувствовали себя неуютно. Несколько министров заявили, что получили сведения о том, что на столе Каллас после ее ухода нашли странный документ, некую черновую записку, содержание которой никто официально не подтверждал. О нем говорили шепотом, и каждый пересказ будто добавлял новые детали, превращая записку в почти мифический артефакт. Одни говорили, что там упоминались переговоры с некими влиятельными структурами, другие, что это всего лишь личные заметки. Но факт появления таинственного документа стал топливом для нового витка паники. Ситуация ухудшилась, когда сотрудники одного из ведомств сообщили, что часть архивов была закрыта на проверку без объяснений. В обществе немедленно возникла новая порция слухов. Люди начинали думать, что отставка может быть лишь верхушкой айсберга. Политологи высказывали мнение, что Европа может столкнуться с внутренним расколом, потому что нестабильность в руководстве одной страны способна вызвать цепную реакцию. Пока политики спорили, пресса требовала комментариев, а граждане с тревогой следили за новостями. Где-то далеко от этого шума Каллас сидела в небольшом автомобиле, глядя в окно.
Она знала, что оставила после себя бурю, но другого выхода у нее просто не было. Томаш Вернер не был новичком в журналистике. Он пережил десятки крупных расследований, видел падение политиков, разоблачал коррупционные схемы. Но даже для него происходящее казалось слишком странным и слишком внезапным. Утром, когда он вошел в редакцию, там царила необычная тишина. Все сотрудники либо сидели с наушниками, слушая прямые эфиры, либо спорили шепотом, пытаясь понять, что стоит за внезапным уходом Каллас. Но все изменилось, когда на его столе появился анонимный конверт, плотный, без адреса, без подписи, просто лежащий так, будто возник из воздуха. Томаш медленно вскрыл его и выложил содержимое на стол. Это были ксерокопии, переписки, фрагменты диалогов между несколькими неизвестными адресатами. В письмах встречались имена, зашифрованные аббревиатуры, странные указания. Но главное, в конце лежала короткая записка, написанная от руки. Все началось задолго до сегодняшнего дня. Продолжай искать. Она не причина, она жертва. Подписи не было, но почерк был уверенным, четким, будто писавший не боялся обнаружения. Эта фраза заставила Томаша задуматься. Почему кто-то считает Каллас жертвой? Кто-то давил на нее? Или она стояла поперек чьих-то планов? Он принял решение изучить документы сразу же. Несколько часов он провел над бумагами, отмечая совпадения, выделяя даты. И чем дальше он углублялся, тем яснее становилось. Речь идет о какой-то скрытой инициативе, о группе людей, действовавших за спиной правительства. Не просто дискуссия или политические разногласия, окончательно выстроенный план, который требовал тишины и абсолютной дисциплины. Позже, ближе к вечеру, Томаш встретился со своим старым источником, человеком, который редко ошибался и никогда не говорил зря, но даже он выглядел нервным. Пустуянну оглядывался и говорил приглушенным голосом. Он сказал лишь одно: «Они давно готовят изменения. Если она ушла, это значит, что ее пытались заставить. И то, что ты получил, только вершина. Об этом знают единицы». Томаш попытался спросить, кто они, но источник лишь покачал головой, дал понять, что говорить больше опасно. Эта загадочность только подогрела интерес. Томаш ощущал, как внутри него растет смесь страха и азарта. Он понимал, что начинает идти по тонкому льду, но остановиться уже не мог. Если все это правда, то отставка Каллас не просто сюрприз, а часть крупной политической игры. И если она действительно является жертвой, значит, кто-то пытается ее устранить или заставить замолчать. Непроизвольно он подумал, а не в опасности ли она сейчас? Пока он искал ответы, сама Каллас неожиданно вышла на связь. Через зашифрованный канал ему пришло короткое сообщение. «Нам нужно поговорить. Ты близко?» Дальше шел адрес, странное место в пригороде, скрытое от посторонних глаз. Томаш понял, это связано напрямую с его расследованием. Он отправился туда вечером, когда уже темнело. Дорога проходила между полями, ветер раскачивал деревья, и тишина давила на уши. Каллас ждала его у старого заброшенного здания. Она выглядела иначе, без привычной уверенности, без официального костюма, в простой куртке, с усталым видом. Томаш увидел в ее глазах не страх, но решимость. Она заговорила первой, тихо, почти шепотом. Сказала, что ее отставка не слабость, а необходимость. Что за последние месяцы она столкнулась с давлением, которое не могла игнорировать. Что ее пытались вовлечь в план, последствия которого могли быть опасными для всей Европы. Она не раскрыла деталей, лишь намекнула, что внутри Евросоюза образовалась скрытая группа, действующая без согласия большинства стран. Эти люди продвигали инициативу, которую она категорически не желала поддерживать. Когда она отказалась, давление усилилось, а потом начались угрозы, сначала косвенные, потом прямые. Она приняла решение уйти, чтобы сорвать их темпы. Тем временем в Брюсселе росла паника. Из коридоров власти просачивались слухи о расколе внутри Союза. Разные страны проводили тайные переговоры, пытаясь понять, кто с кем, кто против кого. Некоторые министры получали странные, почти пугающие сообщения, предупреждающие их не вмешиваться. Журналист понял, если он сейчас отступит, правда так и останется тайной. А если продолжит, это может изменить ход событий. Каллас смотрела на него так, будто знала, что он примет решение. Она сказала: «Ты должен показать правду, но будь осторожен. Они уже следят». И в этот момент Томаш почувствовал, что вошел в историю глубже, чем когда-либо прежде. Утечка в Европарламенте произошла утром,
когда большинство депутатов только собирались на заседание. Сначала появилось короткое сообщение в закрытом чате журналистов, затем анонимная публикация в одном из крупных онлайн-порталов. За считанные минуты документы разошлись по всем медиа. Это был настоящий взрыв. В опубликованных материалах содержались схемы, черновые протоколы, подписи и резолюции нескольких высокопоставленных чиновников, участвовавших в разработке секретной инициативы. Бумаги выглядели слишком детально и слишком системно, чтобы быть фальшивкой. Несколько европейских аналитиков подтвердили, часть этих документов уже фигурировала в закрытых заседаниях, о которых широкой публике ничего не сообщали. По коридорам Европарламента закружился сумбур. Сотрудники пытались сохранить видимость порядка, но по лицам было видно, они понимают, что происходит политический кризис. Люди в панике бегали между кабинетами. Некоторые депутаты требовали немедленного созыва чрезвычайной комиссии, другие пытались связаться с прессой, чтобы дать свои комментарии первыми. Но самое главное, все старались понять, как эти документы попали в сеть. Никто не признавался, никто не знал, кто мог их передать. Ситуация выглядела так, будто сама система дала трещину и больше, не могла скрывать происходящее внутри. Тем временем Томаш продолжал вести свое расследование и договорился о встрече с Каллас. Встреча проходила в укромном месте, подальше от камер и посторонних глаз. Она пришла без охраны, без помощников, с металлической осторожностью в глазах. Томаш сразу понял, она знает, что ее шаги отслеживают. Каллас рассказала ему, что давление на нее началось еще несколько месяцев назад, когда группа европейских чиновников предложила подписать предварительное согласие на участие в их проекте. Она понимала, что этот проект способен привести к огромным последствиям, перераспределению полномочий, секретным экономическим соглашениям и фактическому изменению баланса сил внутри Союза. Она отказалась, и с этого момента все пошло по наклонной. Ее начали мягко убеждать и затем намекать, а потом прямо угрожать карьерой и безопасностью. Она покинула пост, чтобы остановить механизм. Уйдя, она разрушила часть их плана, выбив ключевое звено. Разговор был тяжелым. Томаш видел, что она держится только на силе воли. Он спросил, знает ли она, кто слил документы. Она замялась, но затем ответила: «Это не я. Но я знаю, что это сделал кто-то, кто больше не мог терпеть». От ее слов Томаш по-настоящему осознал масштаб происходящего. Это был не заговор 2-3 человек, не внутренняя дрязга, то это была политическая операция, в которую были вовлечены десятки фигур. И теперь, когда часть информации оказалась публичной, цепь событий уже невозможно было остановить. В это время в Брюсселе происходила кульминация. Несколько чиновников, чьи подписи стояли на документах, были временно отстранены. Против некоторых начались проверки. Европейские лидеры собирались в закрытом формате, пытаясь согласовать кризисный план. По разным странам прокатилась волна протестов, одни требовали расследования, другие защищали своих лидеров. Социальные сети пылали, и заголовки медиа создавали ощущение, что на глазах рождается новая эпоха. Каллас решила выступить публично, хотя понимала, что это будет последним актом в ее политической карьере. Она записала обращение, в котором рассказала о давлении, о том, что не могла поддержать решение, которое считает опасным, и о том, что ушла, чтобы защитить страну и саму идею европейского единства. Она не назвала имен, не указала на конкретных людей, но ее слова были достаточно ясными. Миллионы людей увидели это обращение, и хотя некоторые сомневались, большинство признало ее шаг смелым. В это время Томаш опубликовал свое большое расследование, собрав воедино документы, интервью, личные заметки и выводы о том, как действовала тайная группа. Материал произвел эффект разорвавшейся бомбы. Его называли и героем, и провокатором, но главное, правда стала достоянием общества. Власти были вынуждены реагировать, проходили слушания, комиссии, выносились публичные решения. Европа начала возвращаться к равновесию, хотя последствия еще долго ощущались в политическом воздухе. Каллас на время исчезла из публичной жизни. Говорили, что она уехала за границу, чтобы переждать внимание прессы. Томаш продолжал работать, а его расследование стало одним из самых цитируемых.
материалов года. В обществе заговорили о необходимости реформ, об усилении прозрачности и ответственности. Но главное, люди увидели, что даже один смелый шаг способен остановить опасный процесс. И пусть буря утихла, ее эхо еще долго звучало в коридорах власти.